Доброго времени суток, дорогие друзья! Как вы меня слышите? Поставьте, пожалуйста, десяточки, если отлично слышно. Спасибо. Когда я слушала Елену Белоглазову, на самом-то деле были очень большие у меня шорохи. Что-то шуршало, что-то гремело, как будто рядом кто-то делал ремонт. Скажите, пожалуйста, есть ли сейчас это или это было только у меня? И насколько хорошо слышно, нет ли помех? Это у нее, пишет Валерий Бессонов. Ну что ж, конечно же, благодарю Елену Белоглазову за то, что дала нам всем возможность сегодня встретиться. И решили в 22 часа делать ремонт, пишет Елена Белоглазова. Но на самом деле ремонт это всегда перестройка, это относительно всего дома. Если в доме есть ремонт, так что иногда надо потерпеть, потому что это правда замечательно. Валерий Белоглазов, мы не пользуемся такими словами. Почему, я сегодня объясню, вот прямо сейчас. Ну, во-первых, Валерий, благодарю вас за то, что вы решили сегодня, ваше высшее я привело ко мне вас, да, и вы решили сегодня повысить свой уровень сознания. Что это такое? Да получить знания. Это замечательно. Тема, которую мы сегодня начнем относительно кармы, это очень-очень глубокая тема. Она настолько многогранна, она настолько несет с собой много нитей, нити, которые окутывают нас, и мы не можем идти вперед, нити, которые у нас не дают нам двигаться, ну вот просто никак. И если даже есть деньги, я знаю таких людей, они крайне несчастны, и куча болезней, и там родственники находятся в психиатрической больнице, дома очень, очень неспокойно. И я расскажу просто вот случаи, эпизоды из этих встреч с такими людьми. Почему? Да потому что люди обращаются с просьбой, с какими-то там проблемами. Ну что ж, начинаем решать просьбы, а оказывается то, что оказывается. Так что, дорогие друзья, что такое карма, вы многие уже из вас слышали, многие из вас знают. Но тем не менее, если кто-то из вас знаком с ассамблеей 144 мастеров, будьте любезны, напишите плюсик, что вы знакомы с ченнелингом от ассамблеи 144 мастеров. Кто у нас знаком? Так, мы видим, Елена Миташов поставила плюсики. Ну что ж, пока в чате самый продвинутый человек у нас Елена Миташов. 144 мастера – это те мастера, кто читал Будду, кто знаком с Буддой, да, с учениями Будды. Хотя бы, ну, это и в индийских учениях это есть. 144 мастера – это люди, которые пришли на планету Земля, очень много занимались эволюцией своей души, и они достигли необычайных высот, и они сразу ушли к Богу. Их 144. Так что у нас есть к чему стремиться, у нас есть куда вкладывать свое время. Я горжусь абсолютно каждым, кто сегодня с нами. Итак, 144 мастера, они говорят в своем ченнелинге через Елену Брежневу, которая является моей дочерью, и она получает информацию. От них есть книги на эту тему Елены. И вот там написано, что Будда сказал, что если вы пришли, вам дали полчаса, больше вам не давали времени, а вы забираете час, это уже карма. Если дали вам 15 минут, а вы забираете полчаса, вы уже сделали карму. Если только вам предложили одну конфетку, а вы набираете горсть, это уже карма. То есть вот если мы, дорогие друзья, берем и говорим плохие вещи о ком-то, это уже карма. Это уже черная магия. И если мы на себя говорим плохие слова, это тоже так же. Если мы о себе думаем, мы даже не говорим плохо, это тоже такая вот, знаете ли, это и есть колдовство, это и есть черная магия, это и есть карма. Так что давайте творить только добро, давайте вместе творить и в своей жизни, и в жизни совсем других чужих людей, которые рядом люди, абсолютно всех, творить только добро. Давайте говорить только хорошие вещи и создавать хорошую карму, да? Ну что ж, по поводу плохой кармы я только вот намекнула недавно, там
Совсем недавно было, Валерий Бессонов пишет: «Я помнил, но то слово я применил как шуточное. Шуточек у Вселенной не бывает, Валерий. Шуточки бывают, когда это любовь, когда это позитив. Мы, конечно же, не говорим это в вашу сторону что-нибудь негативное, мы просто вместе учимся. Мы вместе учимся для того, чтобы... Я не сомневаюсь, что вы все прекрасно понимаете, и у вас высокий уровень сознания, иначе вы сюда бы не попали. Если бы вы не были готовы к той информации, которую я вам расскажу, вы не попали бы сюда. Так что, Валерий, мы с вами, мы с вами мысленно, и мы с вами полностью согласны. Итак, дорогие друзья, что же такое карма? Я вам расскажу на примерах, и таким образом будет гораздо легче нам все с вами понимать, где же нам нужно обратить на себя внимание. Итак, одна девушка встречалась с молодым человеком, встречалась тайно. У них самое большое, крупное, самое, что было, иногда они могли поцеловаться. И эта девушка достаточно уже взрослая, и молодой человек тоже достаточно взрослый, но им не разрешали встречаться, пока они не закончат высшее учебное заведение. Причем молодой человек уже закончил высшее учебное заведение, а девушка не закончила пока. И родители были бы очень счастливы, если бы девушка начала вообще какие-либо отношения только лишь после того, когда она закончит высшее учебное образование. Но тем не менее, иногда девушка встречалась с этим молодым человеком, вот такая чистая, невинная у них любовь, но девушка очень себя ругала внутри за это. Мысленно она себя корила: ну как же я так могу, вот я, получается, обманываю родителей вот так тайно. И что вы думаете? Девушка попала в аварию. Автомобильная авария. Так что, дорогие друзья, вот так происходит карма, вот так мы сами себе делаем карму. Обратите внимание на то, что многие из вас имеют машины, и многие из вас сталкивались с тем, и я разговаривала с людьми, которые попадали в машину, я-то уже знаю, от чего это идет. Я недавно еще дама одна, она такая уже, ей за 50 далеко, и я спрашивала: а что же было накануне того, как у вас произошла эта карма? Она попала в больницу, и операцию там делали, все. Она сказала: мы необычайно поругались с мужем, и я, говорит, ехала такая злая на него утром, она ехала на работу, необычайно злая на мужа. Вот так работает, дорогие друзья, наша злость. Нам совсем не обязательно ждать, пока наша соседка там соли под порог насыпет и чего-то там наговорит на эту соль, правда? Мы сами себе можем это сделать. Поэтому подходим к зеркальцу и говорим: какие мы прекрасные. Поэтому в медитации так замечательно, вечерком, сейчас ляжете, у нас будет медитация непременно сегодня, но вы после медитации или завтра, или когда вас кто-то расстроит, или вы чувствуете, что вы разбалансированы, всякая ерунда лезет в голову, что же вы сделаете? Ну просто на 15 минут закройте свои глазки, закройте, прикройте веки, расслабьтесь, если есть возможность, приляжьте и помедитируйте. Ну, поставьте таймер на 15 минут, если вы на работе или если вы дома. Просто помедитируйте, просто прислушайтесь к своему дыханию, успокойтесь. Соединитесь с Богом. Вот тогда деньги придут в дом, тогда будет происходить то чудо, которое вы ждете, ради которого вы работаете, потом переутомились, разозлились, опаньки, и вы перекрыли поток того, что вы хотели получить. Вселенная это дает, но перекрывает сам человек. Перекрывает либо своими кармическими делами с прошлых жизней или с этой жизни, либо перекрывает тем, что натворил когда-то. Я очень хорошо знаю даму, которой пришлось пройти через рак, химиотерапию, операцию, выжигание. И эта дама в этой жизни, у нее был и есть супруг, но она позволяла себе слишком много вольностей своими мыслями и делами. Мне даже не хочется повторять, что она делала. Да, она еще и к черной магии, да,
да, очень серьезно. Так, в интернете этого полно. Так что спасибо вам, Елена Миташук. Говорю, наши обычные слова, когда мы просто в синхроне с Богом, дорогие друзья, они превращаются в волшебные. А на самом-то деле мы встретились для того, чтобы вспомнить все это. Здесь нет молодой души в нашем чате, нет человека, который пришел впервые на планету Земля, который является молодой душой, и он бы попал к нам на нашу встречу. Да нет, конечно. Так не бывает. Здесь чудес не бывает, просто все идет синхронно. Да? Мы называем это чудеса, и это правда здорово, потому что мы получаем то волшебство, все, что божественно, это волшебство. Так что согласна с вами, Елена Миташук, полностью. Итак, хотелось бы рассказать немножечко вот о карме, да, о том, что это есть такой вселенский закон. И мы знаем, вот что посеешь, что пожнешь. Жизнь – это бумеранг. И часто люди говорят, ну за что же мне это? Причем вот такие вот истории, я так немножечко вам про даму, которая прошла через рак, да, и она осталась жива, но страданий необычайно много, необычайно много лет прошло, пришлось на это потратить, и уже тут не было до козни или до озорства, так скажем. Поэтому мы отвечаем, конечно, за все, что мы делаем. И что такое жизнь – это бумеранг? Я знаю молодую даму, которая Ой, в одной из прошлых жизней она позавидовала своей знакомой, потому что она была очень богатая, она была очень известная, у нее было очень много даров, талантов, и она просто убила ее магическим способом. И вот в этой жизни она очень тяжело расплачивается за это, но тем не менее эго настолько велико, миллионов у нее настолько много, я имею в виду денежный эквивалент, и в семье, конечно, очень-очень большие проблемы. И тем не менее, вот это эго не пускает ее для того, чтобы спросить, ну в чем же я виновата. В этой жизни она раздает там по всяким там учебным заведениям, там компьютеры они там дарят и так далее, там где-то на 50 тысяч долларов ничего не стоит. Но тем не менее, это же эго-то какое, ты приносишь, ты вот такой добрый, ты вот такой щедрый. Это замечательно, когда у людей есть такая возможность. Но тем не менее, ты пришел сюда ради себя. Разберись, кому ты должен. Кому ты должен. Почему у тебя в семье почему у тебя в семье такой лед? Почему у тебя в семье такие страшные страдания? Она должна отдать деньги тому, у кого она взяла в прошлой жизни. Ведь ничего нет дороже жизни. Бог, Творец, дал жизнь. Кто ты такой? Кто ты такой? Что ты влезаешь в жизнь другого человека, ты убиваешь человека. Кто ты такой? Что ты забираешь деньги другого человека. Кто ты такой, что ты заришься на другого человека? Если ты видишь, что у человека это что-то есть, постарайся получить это же. Постарайся получить больше, если тебе нужно. Это замечательно. Это эволюция. Получай знания, это опыт. Так что вот такие вот вещи, они, конечно же, не дают человеку двигаться вперед. А когда я знаю человека, который живет в Москве, у него это мужчина, это молодой достаточно мужчина, он достиг очень многого в деньгах, и у него долг перед дамой, целителем, и этот человек был спасен этим целителем в одной из прошлых жизней. И пока он занимался с этим целителем, обращался к этому целителю, ходил, получал сеансы для своей семьи, его бизнес очень хорошо шел в гору. Он рос. И после того, как он перестал ходить к этому целителю, после того, как кто-то ему сказал, что он в одной жизни был ну такой великий, ребята, какая разница, был ты в той жизни великим, а что ты достиг в этой? Он перестал ходить к этому целителю, он же великий. Бизнес стал хуже, хуже и хуже, пока еще не развалился. Почему? Да потому что у него карма из прошлой жизни. Он должен, и в одной из прошлой жизни этот же целитель исцелил его. Этот же целитель, дама, только в той жизни она была мужчиной, а эта дама, она дала ему жизнь, дала ему денег, открыла ему бизнес, научила его бизнесу, он стал богатым, здоровым, но он никогда не рассчитался с ней. И в этой жизни он должен рассчитаться, он мне отдал долг.
и его бизнес идет очень уже в минус. Так что, дорогие друзья, нужно всегда обращать внимание, должен ли я кому-то. Если я должен, то что я должен? Должен ли я денег или должен ли я подарить любовь? Вот эти вещи нужно знать. И нужно потихонечку отдавать. Я знаю одну даму, которая замечательным образом заказывала сеансы диспачо, и я очень гордилась ею. А раз в месяц она всегда заказывала сеансы диспачо. Я гордилась тем, какая она мудрая. Потому что если раз в месяц каждый человек получает, любой человек, сеанс диспачо, на него не воздействует никакая негативная энергия. Никакая. Никакая, хоть кто говори, хоть что говори, хоть он сам себе говори, э, на себя какие-то там глупые мысли думай, да, хоть как он пошутил бы, ну вот как-то не совсем удачно, ну как бы, не скажем так, не совсем корректно. Ну что, мы же люди, правда? Мы-то люди, но мы делаем себе плохо. И если мы раз в месяц получаем сеанс диспачо на защиту, то нас это не касается. Мы идем просто на волне, на гребне. Мы идем просто вперед. У нас все складывается замечательно. И я так гордилась этой дамой, что она раз в месяц брала на всю свою семью вот эти вот сеансы. И вдруг эта дама решила, я ей говорю, ну так вы же знаете, милая дама, почему же ваша свекровь, на которую вы все время жалуетесь, но почему же ваша свекровь так вас не любит всю жизнь? Вы уже бабушка, и ваша свекровь может уйти из жизни. Надо бы узнать, нет ли там долга. Ну нет дыма без огня. Ничего не происходит просто так. Почему, если ничего не происходит просто так? Если вы столько лет уже занимаетесь метафизикой, и в Индию вы ездили, иначе наши вебинары там вы постоянно там слушаете, все. Ну так это ж так просто. Узнайте. И она взяла вопросы у оракула Пума. И он сказал, вот ты должна ей с прошлой жизни $5000. И оказывается, она узнает историю, которая стоит за этими $5000. Из чего же вырос этот долг? Что же она натворила в той жизни? Получилась очень некрасивая история. Эта дама перестала брать эти сеансы диспача. Она обиделась. Она обиделась, что она ж так... Вы знаете, как приятно? Ой, я такая несчастная, вот у меня муж такой-сякой. Ой, я такой несчастный, у меня жена такая-сякая. Почему? Что же вы сделали в той или в этой жизни? За всем за этим что-то стоит. Поэтому рекомендую каждому, конечно же, взять ответственность за свою жизнь на себя. На себя. И фокус на себя. Что я могу сделать для себя? Кому я должен, что я должен, сколько я должен? Это очень важно. Это важно для каждого, абсолютно для каждого, кто сейчас с нами. Это нужно знать. Пока вы это не разгребете, а тем более у кого есть еще и пожилые родители, нужно узнать, не должны ли мы пожилым родителям, да сейчас вы же знаете, происходит так, что совсем не обязательно быть стареньким, чтобы уйти к Богу Творцу, правда? Поэтому всегда старайтесь узнать, что я кому должен и сколько. Так что каждому человеку непосредственный опыт он получает, и каждый человек, он ответственен за тот энергетический поток, который мы активируем, и, соответственно, все, что происходит с этим. Поэтому вот этот энергетический поток, назовите его энергетическим потоком, назовите его нитями, которые привязывают к якорю, не дают двигаться вперед, назовите как хотите. Но отдайте свою карму. Отдайте, и вы увидите, как ваша жизнь начнет меняться. Узнайте, что вы делали в одной из прошлых жизней. Что же такое в одной из прошлых жизней было сделано, что повлияло на ту ситуацию, в которой вы находитесь. И как только вы ее узнаете, вы сможете отдать. Совсем не обязательно это отдавать. Вот, можете хоть по 1000, хоть по 500 рублей там, в месяц отдавать тому человеку, которому вы должны, уже энергия начнет потихонечку сливаться. Узнаете, кому вы должны, возможно, любовь какую отдать, да, какую-то энергию любви, и потихонечку придите, помойте посудку, погладьте, принесите фруктов, позаботьтесь об этом
этом человеке энергетически, чтобы у вас была возможность рассчитаться. Так что, дорогие друзья, вот такие вот вещи и такие вот истории, я надеюсь, они вам помогут активировать легкую энергию, потому что тогда у вас будет именно легкая энергия, тогда у вас будет связь с Богом-творцом, а тогда вы будете в связи совместно с космосом, да, и вы будете способны вот эту энергию интегрировать в вашей личной жизни. Потому что большую часть вот нашей жизни мы проводим несознательно, мы берем на себя негативную, тяжелую энергию. И на самом-то деле сознательно, несознательно, помните, я вам говорила, дама был рак, да, и было сказано сознательно и несознательно. То есть подсознание, мы никогда не знаем, что делает наше сознание, мы никогда не знаем, что оно думает, а энергия это прошлых жизней, она как раз в подсознании, дорогие друзья. Мне необычайно жаль молодую даму, которая попала в тюрьму. Она попала в тюрьму, и было сказано, что она не виновата. Она не виновата за ту историю, за которую она сейчас попала в тюрьму. Но более 20 лет назад со своим папенькой, она уже и забыла об этом, конечно же забыла, более 20 лет со своим папенькой, они сделали нехорошую вещь одному мужчине, одной семье, которую кормилец вот ушел сразу же, и из жизни он умер, потому что он не смог пережить то, как его кинули на деньги, забрали все, что было. Там не выгорело то дело, куда они вложили вот все деньги. Но организовали это все вот эта девушка с папенькой. Они тоже не знали толком, чем это дело кончится. Они не делали это специально, чтобы его обокрасть. Они тоже надеялись, вложив в свои деньги, нажиться на этом. И ничего здесь плохого нет. Ведь есть же люди, которые получают прибыль от этого. Но тот мужчина потерял все. Он сразу умер. Потом умер и папенька этот, потому что это была его карма, и он поплатился жизнью. А сейчас девушка сидит в тюрьме. Так что, дорогие друзья, мы ответственны за каждое слово, потому что вот те яркие вещи, которые вы можете услышать, узнать, кто-то говорит, вот вам ключик, золотой ключик от кармы. Знание, знание. Только знания делают все совершенным. Так что забудьте про всякие ключики, не верьте в эти ключики. Как вы живете каждый день? Что вы думаете каждый день? От этого зависит ваша эта жизнь и будущие жизни. Если вы не рассчитаетесь с этой кармой, можно долго говорить, можно долго плакаться, какая я несчастная, какой я несчастный. А можно просто получать знания, ходить на вебинары, есть платные вещи, нет денег, пока занимаемся бесплатными, следим за собой. Медитировать-то можно бесплатно, правда? Ну уж можно как-то накопить на 3 вопроса к оракулу, там просто копейки, и узнать, кому ты должен. И хотя бы по чуть-чуть отдавать. И ведь есть энергетический долг. Энергетический долг, когда мы должны отдать любовь человеку, отдать внимание человеку. Я еще раз говорю, обнять лишний раз. Ну, помойте пол, придите, постирайте белье, погладьте белье этому человеку, которому вы должны. Пригласите в кино, пригласите в театр. Смотря где вы живете, смотря что хотел бы этот человек. Если вы хотите в театр, человек не театрал, не тащим его туда. Это совсем неправильно, когда люди говорят, я подарю то, что вот я хотела бы себе. Нет, нужно подарить человеку то, что он хочет. Нужно узнать, что он любит в еде, какие он любит фильмы. И, может быть, пригласить в кино или погулять в парке с этим человеком, правда? Так что я не сомневаюсь в вашем творчестве, я уверена, что вы найдете, как подарить свою любовь. И наша задача-то, мы просто должны ради себя, ради своих детей, ради того, чтобы опять приходить на планету Земля и не тащить за собой ту карму, которую мы тащим и тащим из жизни и жизнь. Поэтому мы должны исправлять кармические долги. Это правда. Мы, лично мы, каждый из нас должен расплачиваться за них. Ну, все вы знаете, потому что мы не справимся с нашими кармическими долгами в этой жизни, то наша душа чувствует себя застрявшей. Застрявшей. И она действительно застревает
на целый миллениум, на целые тысячелетия, дорогие друзья. И поэтому иногда человек, ну, вроде бы и кушать-то есть, и одеть что есть, а на душе вот застрявшее такое состояние. Ничего тебе не хочется. И когда нам ничего не хочется, мы что должны делать? Конечно же, медитировать. Почему медитировать? Да потому что мы должны быть в связи с космосом. Мы должны быть на связи с Всевышним, какого бы вероисповедания мы не были. Так что, дорогие друзья, все вы знаете, что мы должны работать не только с физическим телом, но и научиться освобождаться вот от этой тяжелой кармической энергии, от энергии кармических долгов, чтобы не чувствовать себя застрявшими, чтобы не таскать из жизни в жизнь вот ту тяжесть, которую мы тащим. А сейчас мне бы хотелось, чтобы моя помощница Лилия а, замечательную молитву нам дала послушать от мастера Кираэля, от короля ангелов. Ведь мы же все любим с детства ангелов, правда? Давайте послушаем эту молитву. Спасибо.
Итак, дорогие друзья, сейчас я отвечу на вопросы, которые у нас есть в чате. Рима пишет: а если я должна любить мужчину по карме, а я не хочу быть с ним, можно ли развязать это? Благодарю. Спасибо, Рима, за благодарность вашу, потому что установка на благодарность отворяет двери чудесам и умножает благодать. Об этом сказано в книге Телес и сказал Адама. Это лемурийцы. Лемурийцы, многие вы слышали, что кто такие лемурийцы. У нас есть замечательная медитация от лемурийцев. Но я хотела бы фокус на благодарность, потому что немножечко уйдем в другую тему. Итак, дорогая Рима, я на вашем месте бы, вы там делаете, как вы хотите. Но поскольку вы спросили, я отвечаю, что я очень-очень доверяю одному мастеру. Несмотря на то, что вижу, слышу с детства, есть величайшие мастера, их необычайно мало на планете Земля. Его зовут Оракул Пума. И через нашего организатора сегодняшней встречи, конечно же, вы можете спросить у этого оракула. 3 вопроса, там они стоят буквально, я вам говорю, очень доступная цена, но это очень меняет вашу жизнь. Потому что один скажет нужно, другой скажет не нужно. История с кармой такая: ты можешь уже ее отработать, а сам продолжаешь жить. Может быть, вы уже отработали, и вам пора расстаться. Но если вы не отработали, вы выйдете замуж за другого человека, Рима. Ведь Вселенная сделает так, что вы влюбитесь, боже мой, как! Но энергии неотработанные войдут в этого человека, и будет ужасная еще одна травма. И мы с вами, конечно же, этого не хотим. Конечно же, мы хотим знать, что вы уже все на 100% отработали. Там 3 вопроса стоят, я еще раз повторяю, доступная цена. А еще 2 вы найдете. Какие еще 2? Да если только человек имеет еще какие-то кармические долги, а поверьте, у каждого их более чем достаточно, то, естественно, притягиваются темные силы. Конечно же, нужно узнать, есть ли на вас темные силы, нужно ли делать через Татьяну Брежневу сеанс изгнания. Потому что темные силы, они прекрасно знают, о чем думает человек. И карма, она всегда идет рука за руку с темными силами. Если есть какие-то кармические долги, ты их не отдал, все, 100% карма идет за руку с этим человеком. Нужно делать изгнание и нужно отдавать потихонечку кармические долги. Потому что у нас, как только я стала говорить за изгнание, прям все вебинары, и я за 3 копейки делаю сеанс изгнания. Ребят, мы сегодня с вами посмотрим видеоматериал, насколько они мощные, они умеют чипы устанавливать и совершенно могут с другой планеты делать, издеваться над человеком так, что Господи помилуй. Так что ни в коем случае не верьте, что это запросто, что за 3 копейки прям тебе все сделали, все, что нужно, и там много чего входит в эту процедуру. Они прекрасно знают мысли человека. Так что это очень дело непростое, но дело очень нужное. Так что, сделав изгнание, вы почувствуете и приток энергии, они забирают и деньги, энергию. Для чего же это все происходит? Да подталкивают, конечно же, подталкивают туда, где вы выйдете из кармических долгов, для того, чтобы вы рассчитались с этим, чтобы человек спрашивал, ну почему это, ну зачем это? Так что, Рима, очень советую вам это сделать. И еще, конечно же, третий вопрос может быть, а какова миссия? Какова ваша миссия? Я знаю одну молодую даму, которой пришлось желчный пузырь вырезать из-за того, что она не выполнила свою миссию. А миссия, почему-то все думают, если миссия, то ты целитель. Да нет, конечно же. Эта молодая дама закончила пединститут, педагогический институт, она учитель, и она очень хотела, создала программу для детей, которая необычайно повысила бы уровень сознания этих детей. Дети были бы более здоровые, более счастливые, потому что занимались бы любимым делом. Но эта дама не стала идти по этому пути. Она подумала, да кто его знает, пойдет этот проект, не пойдет. А тут место такое замечательное, престижное предлагают.
бывают, и денежное такое, и она предпочла второе. И вот теперь все мы знаем, что ничего не бывает просто так. Вот поверьте, если неправильно сделали, вот мне и врачи неправильно сделали операцию, а теперь вот я хожу, чего-то там откачиваю, и желчь, и это все опасно, это все болезненно. Да, это так, потому что ты не делаешь свою миссию. А миссия вот у нее и проект лежит по сей день, да, несмотря на то, что прошло 20 лет, проект лежит, и все написано, и бери да делай. Так что, дорогие друзья, на это тоже нужно обращать внимание. Еще нас в чате пишет Лия, голос божественный. Благодарю, Лилия. Лия, благодарю за ваши теплые слова. Елена Белоглазова дала ссылочку на 3 вопроса, которые нужны абсолютно каждому, кто это еще не получал. Поэтому я подробненько вам объяснила. Если вы захотите, я еще раз объясню и еще раз. Елена Миташук пишет: благодарю, благодарю за молитвы, слезы льются. Спасибо вам, дорогая Елена. Хелен пишет: только у меня эта молитва никак не кончится. Ну, видимо, какой-то такой у нас намек от Вселенной, чтобы чтобы слушать ее и слушать, чтобы достучаться до вашего сердца. Ну, Илья Карпенко пишет: Хелен, перезайдите. Вот такой замечательный совет. Перезайти, конечно же, нужно. Итак, мы с вами говорили о карме. Мы с вами говорили, что каждому человеку нужно не только сбалансировать эту карму в этой жизни. Да, мы говорили о том, что вы можете, важно разобраться вот с этим кармическим долгом, потому что вот есть события прошлой жизни или этой жизни, они создают такое вот чувство злости, то нужно, конечно, нужно прощать себя за это. И я уже говорила, нужно, конечно, медитировать, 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 потому что мы ходим на вебинары, тренинги, мы обучаемся всему, а потом мы входим вот в это негативное состояние, которое нас уносит совсем далеко от того, чтобы получить желаемое. Это является одной из причин. Так что, дорогие друзья, вот по 15 минут замечательно медитировать. Вот. Для чего? Для того, чтобы восстановить баланс, нужно, конечно, проработать вот это карму прошлой жизни. И мы знаем, что если мы не проработали, не доработали, она вернется через других людей, через другие ситуации. И если у вас что-то не ладится, задайте вопрос Пуме. Почему? Какая история из прошлых жизней повлияла на то ваше состояние, на то, где вы находитесь, с тем, что нет денег, либо не ладится работа, либо еще что-то. Я расскажу вам такую небольшую историю, как один молодой человек обратился с тем, что все его обманывают. Он закончил 2 высших образования с золотой медалью, он там такой весь талантливый, такой весь нравственный в этой жизни, но он не понимает, почему же такие вот попадаются друзья, которые его бросают. И он теряет деньги, и очень большие деньги, хотя вкладывал так много труда. Дорогие друзья, история там такая. В одной из прошлых жизней он пошел с этими же друзьями на золотые прииски. И когда они нашли очень много золота, он сделал все возможное, чтобы обокрасть их, и убежал. Эти молодые мужчины так никогда и состарились там на этих приисках, они больше никогда не смогли вернуться к своим женам и детям, которые остались без куска хлеба и страдали всю свою жизнь. Они не смогли заработать и найти больше золота. Все, что находили, это шло на то, чтобы заплатить за еду, за одежду, за тот инструмент, который приходилось покупать время от времени для того, чтобы искать дальше золото. А мужчина очень даже хорошо себя чувствовал всю оставшуюся жизнь. Он не помогал этим бедным женщинам. Он прекрасно знал этих мужчин, они же были друзья. Он не помогал этим детям, которые голодали и умирали от голода. Так что, дорогие друзья, карма догонит. Так что нам с вами нужно узнать, пока не настал день и часть расплаты, пока может быть еще намек от Вселенной, нужно узнать, почему это, почему то, почему не любит тот или почему тот человек
человек все время считает, или, что что-то ему не додали из родственников, да, может быть и такие родственники, что ты мне должен, ты мне должна. Узнайте, узнайте, спросите у оракула, может и правда вы должны. Отдайте, и вы посмотрите, как ваша жизнь изменится. Это правда. И так что вы уже теперь знаете, что существует два типа кармических долгов. Один материальный, то есть физические деньги, и когда вы можете вот отдать эти деньги, да, и мы знаем о том, что есть второй, это эмоциональный долг, и вам нужно просто задать вопросы и узнать, какой у вас долг. Вот когда вы уже разберетесь с этим, откроется огромный, огромный поток вот этой божественной хорошей энергии, который и на душе-то вы получите великое такое освобождение. И сейчас вот эта мощная энергия освобождения, она возможна. Поэтому да, каждый может абсолютно спокойно от нее освободиться. Вот, физические это или эмоциональные процессы кармические, все они тяжелые, запомните это, тяжелые энергии. Они превращаются в болезнь, они превращаются в ваше безденежье. И самое это интересное, что если вы можете, вы сейчас уже получили эту информацию, и вам только осталось взять сеанс и узнать, что же нужно, что нужно отдать тому или другому человеку. Начинайте, конечно же, с кармы в своей семье, но и из тех, кто вас окружает. Вот. И хотелось бы сказать вкратце совсем, что часто Елена Брежнева организовывает туры на Мачу-Пикчу, там есть храм освобождения, вот, и много людей туда приезжают, и они получают освобождение, независимо от того, знают они об этом или не знают. Так что если у вас есть такая возможность, то, конечно же, поезжайте вместе с нами в одну из поездок. Мы в ближайшее время едем, правда, в Канкун, но про Мачу-Пикчу я вам говорю, что если вы там еще будете получать мистерии, вы даже не представляете, как много освобождений вы получите, как изменится ваш уровень жизни, сознания, как вы захотите совсем по-другому жить. Ольга Головкина пишет: а если должны тебе, можно простить этот долг? Дорогая Ольга, и на самом-то деле вы это простили. И я знаю очень много людей, которые мне должны, и я просто молчу. Я-то простила, но долг тому человеку, пока он не отдаст, он от него никуда не денется. Так что, Оленька, вы не можете сказать другому человеку: я прощаю тебя, ты мне ничего не отдавай. Не даже Вселенная не допустит это. Человек должен расплатиться, потому что это на нем висит вот такой вот тяжеленный мешок с этим долгом. Так что благодарю вас за замечательный вопрос, но Елена Миташу, ну, ответ такой, Ольга: если человек должен, он должен рассчитаться, он должен отдать. Таков закон Вселенной, не я его придумала. Елена Миташоп пишет: бывает же и хорошая карма. Да, конечно, Еленочка, то, что мы делаем сейчас, это мы делаем хорошую карму. И поверьте, что многие люди, они же не имели раньше таблеток, да, они обучались целительским методикам. И сейчас очень много, я знаю, людей, являясь учителем целительских методик, я знаю очень много людей, которые прошли у меня обучение, они исцелили и помогли очень многим. И каждая женщина в доме, она всегда могла, и не только женщина, мы знаем великих знахарей, каждый желающий может обучиться целительским методикам и делать себе хорошую карму. Да, конечно, и в этом начнет меняться и эта жизнь, и следующие жизни, это вклад в следующих жизнь. Адольфина пишет: нужно, Ольга. Благодарю вас, Дельфина. Да, Ольга, нужно, чтобы отдали долг. Это действительно так. Елена Белоглазова пишет: по всем вопросам пишите в скайп. Да, у нас на август, с 10 августа по 17 мы будем проходить замечательные сеансы ауяски, таких лекарств, это вот траволечение, да, Сан-Педро и ауяски. Но помните одно: я лично хожу обучаться только к великим мастерам. Я лично хожу на все Мачу-Пикчу только к великому мастеру Оракулу, да.
Программу составляет лично Елена Брежнева. И он говорит, оракул Пума, что по программе Елены Брежневой можно сделать одну поездку, как с другими туроператорами нужно сделать 10 поездок. Так что, дорогие друзья, вкладывайте в себя, вкладывайте в своих детей, потому что ДНК меняется, если вы ездите с нами. И, конечно же, меняется жизнь всех наших родственников в лучшую сторону. Это правда. Вы знаете, что мы можем быть в ответе за какие-то вещи, и в хорошем ответе, и с хорошей кармой. Это просто замечательно, когда у нас есть возможность поехать вот за этими освобождениями. Итак, Рима пишет, а что это за долг любить? Неужели я не имею права выбора? И как это можно заставить почувствовать? Благодарю. Ну что же, Рима, что же за долг любить? Я объяснила вам элементарную вещь, которая для меня элементарная. Есть долг любить. Это значит эмоциональный долг, когда ты проявляешь заботу о ком-то. Меня, например, не нужно просить проявить заботу о ком-то. Это во мне. Из этого состою я, и я не особенная. Я знаю необычайно многих людей, которые очень-очень заботливые. Так что, дорогие друзья, долг любить, он очень простой. Взять и прийти кому-то помочь что-то. А, Взять, прийти и сделать целительский сеанс, и почувствует человек себя гораздо более исцеленным. Это и есть долг. И мы знаем, что многие люди были исцелены, и сейчас вот, люди не подозревают этого, но через оракул Пума они знают, что, ага, ты был вот исцелен через такого-то человека, и ты должен отдать ему вот этот эмоциональный долг. Это и есть любовь. А как же это называть-то еще? Это же забота. Ты помогаешь человеку быть исцеленным, человек не страдает больше. Так что тут-то и есть твоя, пожалуйста, вы все и абсолютно люди на планете Земля, они имеют право выбора. Вы можете отдать долг любовь, либо можете не отдавать, это ваш выбор. Можете ходить на эти вебинары, можете не ходить. Вот. Так что как мой муж отреагирует, если я буду заботиться о других мужчинах? Рима, настолько вы далеки от того, что я сейчас говорю, что просто берите вот это вот сопротивление, это вот и есть та негативная энергия, ты просто берешь и сеансы у оракула Пума и узнаете, есть ли у вас действительно этот долг. Может, у вас и долга-то нет. Может, вам кто-то сказал, как вот тому человеку, о котором я говорила, что вот ему сказали, что он там был таким великим в одной из жизней, а по факту этого нет. И сказал это один из великих, можно так сказать, пророков. Так что мы не в ответе за кого-то, так что берем просто 3 вопроса у человека, который говорит истину, и получаем 3 ответа. Я не думаю, что вам стоит расстраиваться или фокус на этом делать сейчас. Фокус нужно делать только лишь на любви, как пишет Елена Миташук. Любовь – это как воздух, просто нужно дышать правильно. Так что дышите правильно, дорогая Рима, и мы все надеемся, что у вас в вашу жизнь придет истинная любовь, которая действительно как воздух, без которой ты не можешь дышать, без которого вы не можете дышать. Итак, а сейчас мне бы очень хотелось, если есть такая возможность, у моей помощницы, она что-то мне сейчас писала, сейчас я посмотрю. Нет, это не она. Все замечательно. Ну что ж, хотелось бы теперь такой вот фокус нам перейти на изгнание. Потому что, дорогие друзья, я еще раз повторяю, что карма и темные силы, они ходят рядом. Это негативная энергия, она не божественная энергия. Она не такая, как пишет Елена Миташов, что она не такая, как воздух. Это божественная энергия. Она нежна, она любима, она просто великолепна. А темные силы, они другие. Так вот, темные силы, мы сейчас послушаем отзыв Татьяны Лаврентьевой о том сеансе изгнания, который она получила. И вы тогда, может быть, у кого-то будет резонанс, может быть, у кого-то
есть уже мысли, что нужно тоже сделать вот такой вот сеанс. Лилия, поставьте, будьте добры, нам вот такую запись, отзыв о том, что произошло после получения сеанса.
Дорогие друзья, ну вот вашему вниманию был предоставлен вот такой замечательный отзыв. Я надеюсь, что вы почувствовали, что это все идет из сердца. И на самом-то деле очень приятно, когда мы говорили о любви, когда Елена Миташук говорила о любви. Посмотрите, как много может сделать один целитель в жизни многих людей. Так что каждый из вас может быть целителем для своей семьи, для своих знакомых, для тех, кто обратится. И это просто замечательно. Вот это и есть хорошая карма. Вот это и есть любовь. Она действительно легка, как воздух. И действительно замечательно, когда ты освобожден от кармически, и ты никому ничего не должен. Так что, дорогие друзья, у вас есть возможность прикоснуться к тем знаниям, которые я вам даю сегодня. А сегодня вы знаете, что вы можете задать вопросы оракулу. К оракулу всегда приходили царственные особы, и только они могли попасть. Челядь не имела права прикоснуться к этим знаниям, к этой мудрости, узнать, что, как и почему. Да? Сейчас у нас у всех есть возможность к этому прикоснуться. У нас у всех есть возможность освободиться на тысячелетия от того, что мы понатворили в одних из прошлых жизней. Мы смотрим фильмы, видим, как люди идут на войну, как люди насилуют, убивают, грабят, как люди обманным путем забирают деньги. Это все мы, люди. Нам нужно быть гораздо чище, нам нужно получить освобождение, потому что один негатив притягивает другой негатив. Так что мы сегодня говорили о том, что вы можете узнать, сидя дома, о том, как же вам, нужен ли вам сеанс изгнания. Потому что совсем недавно одна дама очень просила о помощи, и она сказала, ну я просто уверена, что у меня ам, э, кто-то чего-то наколдовал. Я чувствую воздействие колдовства. Дорогие друзья, воздействие темных сил и воздействие колдовства, оно действительно похоже. Но вы будете делать либо сеанс деспачо и освобождение от колдовства, но вы не знаете, какой вам нужен сеанс. Поэтому 3 вопроса к оракулу. Сейчас, ту сумму, которую вы получите за вопрос, она гораздо ниже, потому что это сумма для вебинаров. Так что, конечно же, берите эти вопросы и помните о том, что вы можете поехать в один из дней. Кто-то поедет сейчас, кто-то в следующий раз. Узнаете у нашего организатора сегодняшней встречи, потому что очень много людей приезжают на Мачу-Пикчу, да, и они получают там освобождение. И помните, что на сегодняшний день нам помогают наши учителя, это растения, достичь высокого вибрационного уровня. Так что воспользуйтесь тем, что за одну ночь при помощи вот этого сеанса деспача, ауяски, и когда вы можете получить высокий уровень. Оттуда-то идет уже понимание то, что есть между строк. Когда люди говорят, как говорят доктора, мы слышим вообще 25%. Это в том случае, когда мы еще и видим, происходящее, а так мы слышим всего 2% от того, что сказано. И если ты не растешь, если ты не занимаешься, мы приходим сюда за этим духовным ростом. Что такое духовный рост? Вы получили любое образование, вы продвигаетесь вперед. Вы получили любые знания, вы продвигаетесь вперед. Так что, дорогие друзья, благодаря вот этим Сан-Педро Уяски всего за одну ночь вы получаете доступ к этим параллельным мирам, параллельным вот этим вот энергиям. И это может быть самое лучшее, что вы можете сделать для себя. Вы можете стать лучшим целителем, лучшим учителем, самым лучшим во всем, что вы можете сделать именно для себя. Я 9 лет туда катаюсь. Перу, дорогие друзья. Я стараюсь, это вложение денег, это вложение времени. Я стараюсь быть лучше, лучше и лучше и для
Друзья, сейчас Татьяна Брежнева перезайдет. Видимо, небольшие технические помехи. Выбивала, я смотрю, из комнаты. Сейчас она еще раз зайдет и снова мы продолжим наше замечательное познание, замечательное то, что мы узнаем много нового. Подождите немножечко, сейчас пока не расходитесь. Сейчас все наладится. Вот, пока посмотрим.
Дорогие друзья, Татьяна Брежнева уже не сможет выйти по техническим причинам. Почему-то выбилась из комнаты, и так вот мы не смогли уже настроить. Бывают такие чудеса техники. Если у вас есть вопросы,